Всем привет, с вами Леха. Сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот камин в Майнкрафт. Вы его можете сделать в стенку, ну или просто вот так вот поставить, как я. Как он работает? Он работает просто при помощи вот этого жужжичка. Включили, выключили. И делаем мы вот так вот сейчас. Сломаем мы вот это вот все. Так, ломаем. Ну, вот у меня тут выкопано. Ну вот, я все вот это вот закрываю. Я вот это вот закрыл. И ставим вот, ну вот у нас 3 этих. Ставим вот сюда вот. Получается вот такая вот конструкция. Теперь выкапываем вот так вот в 3 этих. Самый дальний мы ставим 2 липких поршня. Посередине ставим сначала адский камень, а поверх него раздатчики. В раздатчике мы кладем огниво. И сюда вот так же. Теперь мы, ну, это я так просто для декорации поставила вот так вот. И рычаг вот сюда вот. Теперь мы ставим железный блок сюда и редстоун вот поверх раздатчика. И красный факел сюда. И вот у нас получается вот такой вот камин. И работает он вот так вот. Ну, если хотите, просто вот так вот в стенку его можете спрятать. Вот так вот. В стенку просто его сделаете и все. Так. Оп. Оп. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. И вот такой вот камин получился. Все, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, всем пока.